Я хочу поздравить с таким знаменательным событием. Появление этой книги – праздник для нашего народа. Здесь описана наша история. Энциклопедический труд «Наследие крымско-татарского народа». 2 года фундаментальных исследований истории крымской столицы. Здесь представлены материалы о крымско-татарских историко-культурных памятниках города Симферополя конца 15-го, первой половины 20 веков. Ученые выяснили, что Ахмеджит – город ханов. В этой книге описаны национальные крымско-татарские учебные заведения, школы, техникумы, институты, о которых мало что известно. Возьмем, к примеру, кладбища мусульманские. В этом издании читатели узнают о местонахождении этих значимых мест. Это издание является результатом работы специалистов научного центра Института истории Марджани и Крымского инженерно-педагогического университета. В книге представлены 44 научные статьи. Это совместный проект 10 авторов. Этот том посвящен Симферополю. Предыдущие 2 тома были посвящены городу Бахчисараю и Бахчисарайскому району. Мы эту работу проделали по всем 3 томам с нашими партнерами. Это Крымский инженерно-педагогический университет, как я уже сказал, и Бахчисарайский историко-архитектурный музей-заповедник. Эта работа, она как бы финансировалась Республикой Татарстан, да, и проводилась под эгидой, как я уже сказал, Института истории имени Шахбуддина Марджани. На презентации книги присутствовали представители общественности, научные сотрудники, студенты вузов. Солисты ансамбля «Крым» поблагодарили авторов книги, исполнив старинные крымско-татарские песни. Организаторы мероприятия уверены, такой книгой не может похвастаться ни один народ. Мы на протяжении нескольких лет открывали выставки, посвященные истории Симферополя, истории крымско-татарской истории Симферополя. И, конечно же, сталкивались с проблемами, что не хватало источников, не хватало фотографий, не хватало каких-либо материалов, документов. Вот. Но эта книга, конечно, позволит нам еще более интересные делать подобного рода мероприятия, подобного рода выставки. Все присутствовавшие убеждены, книга будет востребована и в студенческой среде. Проект будет способствовать формированию исторического сознания. Ведь информация, собранная в книге, настоящая ниточка, которая уходит вглубь веков. Авторы книги отмечают, что это не последний том. В ближайшем будущем начнется работа в Белогорске, Старом Крыму, Гизлеве. Сабрия Алимова, Аким Бекиров, телеканал Миллет.